Привет, друзья! Добро пожаловать обратно на мой канал. Ну что, как вам погода? На календаре всего лишь первые числа декабря, а Петербург замело снегом. Теперь мы будем гулять по зимнему заснеженному Петербургу. Сегодня мы находимся, так сказать, в середине Невского проспекта, рядом со станцией метро «Гостиный двор». Давайте прогуляемся по этому району и заглянем в некоторые популярные места. Перед нами одно из самых узнаваемых зданий – Большой Гостиный двор. Он начал свою работу еще в 1785 году, а в настоящее время это памятник истории и архитектуры XVIII века и находится под охраной ЮНЕСКО. Торговые помещения гостиного двора составляют 13 тысяч квадратных метров. Вы только посмотрите, какой он огромный с высоты. Сегодня здесь продают сувениры, одежду, обувь, украшения и многое другое. А на втором этаже на открытой галерее располагаются восковые фигуры, поэтому небольшую ее часть видно с улицы. Вход платный 300 рублей. А если мы заглянем за угол гостиного двора, то увидим еще один длинный торговый центр. Это Перинные ряды и улица Думская. Улица Думская известна своими злачными барами. Это такое барное гетто Петербурга с дешевым алкоголем, драками и своеобразным контингентом. А на углу Думской улицы и Невского проспекта стоит башня городской думы. Функционально она использовалась как пожарная каланча. Ее, кстати, уже начали украшать к Новому году, и скоро она будет вся в огоньках. И недавно на самом верху башни открыли смотровую площадку. Когда погода будет получше, мы обязательно туда поднимемся. А через дорогу, прямо напротив гостиного двора, находится очень красивый торговый дом «Пассаж». Это один из старейших универмагов в Европе и первый в Петербурге. Он был основан в 1848 году, а в этом году ему исполнилось 173 года. Давайте зайдем. А здесь уже вовсю новогодняя атмосфера. Какие красивые новогодние игрушки ручной работы из стекла. Я думаю, тут можно найти товары абсолютно на любой вкус и кошелек. На втором этаже открыли кафе. Забыли сахар. Посмотрите, какое красивое облако. «Пассаж» – это такой крытый переход между Невским проспектом и Итальянской улицей. Давайте вернемся на заснеженный Невский проспект. Пройдя буквально 2 минуты пешком, и мы видим это потрясающе красивое здание – магазин купцов Елисеевых. В холодный рождественский вечер 1812 года Петр Елисеев, крепостной садовник графа Шереметьева, внес угощение для гостей
свежую ароматную землянику. Граф и его гости были поражены таким летним деликатесом посреди зимы. И Шереметьев спросил, что он может сделать для своего садовника за такое чудо. Петр не растерялся и попросил вольную. Граф сдержал слово и дал вольную Елисееву с женой и 100 рублей. Петр с семьей отправился в Петербург, где проявился его другой талант – коммерческий. Начал он с того, что торговал на Невском проспекте апельсинами, а в те времена это был деликатес. Так началась великая история товарищества братья Елисеевы. Давайте заглянем. Открытие магазина состоялось 7 сентября 1903 года. Это, конечно, больше музей, чем магазин. Как и в былые времена, акцент сделан на роскоши и дефицитных товарах. Цены, безусловно, высокие, но есть и продукты по доступным ценам. У Елисеевых своя собственная пекарня, которой заведует француз. Он лично контролирует приготовление всех блюд и кондитерских изделий, поэтому их так ценят посетители. А прямо посередине зала расположен небольшой кофешоп, где можно позавтракать или выпить чашечку кофе с десертом, или побаловать себя бокалом шампанского с икрой. Вот, например, такой набор. Зима в Петербурге – это, конечно, особенное время в году, когда город становится еще более сказочным. А рядом улица Малая Садовая, где уже вовсю готовятся новогодние декорации к рождественской ярмарке. Ну да, слушай. Напротив магазина Елисеевых находится Екатерининский сквер и памятник Екатерине II. А позади виднеется Александринский театр. Это старейший театр России. Он был утвержден 30 августа 1756 года императрицей Елизаветой Петровной, а построен в 1832. Архитектором был Карл Росси. В XIX веке театр был главным развлечением знати. Ходить пешком сюда считалось неприличным, поэтому в дни театральных премьер к подъезду театра выстраивалась очередь великосветских экипажей. Сегодня в этом театре ставят спектакли по классическим произведениям, но в современной обработке. По мне так на любителя, но очень многим нравится. Рядом с театром на площади Островского возвышается этот великолепный дом русского архитектора Николая Петровича Басина. Он похож на сказочный теремок.
Сегодня в этом доме живут представители творческой интеллигенции, работники Александрийского театра, актеры, режиссеры. Квартир в продаже пока, к сожалению, здесь нет. Хочу показать вам еще одно место, которое мне безумно понравилось. На Невском проспекте, практически рядом с метро «Гостиный двор», находится базилика Святой Екатерины. Это старейший в Санкт-Петербурге храм Римской католической церкви. Давайте заглянем. Перед входом художники продают свои работы. Здесь такая приятная атмосфера, очень уютно и безумно красиво. И такая тишина.